Я имею в виду, что никто просто не говорит правду до конца в этой ситуации. Ясно. А смысл в следующем. А есть корпорация ДТЭК, да, которая выпустила в 2013 году долговые обязательства, облигации, и внушительный их пакет, говорят, около 40 купила компания ICU, которая является финансовым советником Петра Алексеевича а. Порошенко. То есть они Це держатели, они держатели долговых металов. То есть в этом заработок. Когда высокие тарифы, когда ввел, ввели формулу Роттердам Плюс, эти облигации очень сильно выросли. И их можно было выгодно продавать. Поэтому финансовые советники Порошенко, по сути дела, зарабатывали на вот этой системе не напрямую. То есть не прямо они там поставляли уголь, его отгружали, вырабатывали электроэнергию. Они просто выкупили долговые обязательства Ахметов. Ахметов им должен денег. Поэтому их так беспокоит вот эта ситуация с национализацией фейковой предприятия на тех территориях.